Вот я сейчас играю со своей кошечкой Ниточкой. Кошку Леона зовут, порода шотландская прямоухая. Я хочу более подробно рассказать о кормах, под каким названием корма мы ее кормим, что вот такая вот зайка выросла. Кошке 1 год, и кажется, я точно сказала, 1 год и 4 месяца нашей кошечки. Вот. Сейчас я пойду вам покажу вместе с Леоной, какие корма я ей даю. Вот название корма. Purina One. Ну, я не знаю, может, у меня не очень хорошее произношение англо, но вот такой вот корм. Purina называется. Где его покупаю? Покупаю в зоомагазине, расположенном в магазине Транши на 2-м этаже. Кому там интересно, может, Запорожье, то приезжайте там, кто-то тоже, может, живет. Приезжайте, покупайте корм. Корм я сейчас покажу, какой он вне пачки. Вне пачки корм выглядит вот так. 1,5 рюмки это вот такого корма, это где-то такая дневная доза вот этой кошки. Поэтому баночка вот такая вот, баночка небольшая, это у нас дневная доза нашей кошки. И его, в принципе, тут насыпать нужно немного. Еще моя Леона уже думает, буду я ее кормить или не буду. Но это надо делать 3 раза в день, либо же вообще 2. Весит вообще наша кошка 4200, но показать сам результат на весах, на вот таких вот электронных, я не смогла, так как она еле ее усадила на весы. Ребята, думаю, вы хотите продолжение вот такой рубрики, только с волнистым попугаем, улитками хотинскими. Поэтому, если вы хотите продолжение, то давайте хотя бы 5 лайков наберем над этим видео, и я сразу же сниму продолжение. Поэтому давайте, я жду.